начальник РУ, старший лейтенант Сушко Владимир Игоревич. Примерно в половину второго ночи нам поступило на ПЗЧ сообщение о том, что по улице Лермонтова, дом 11, произошел взрыв. Сразу по сигналу тревога выехало наше подразделение 10-е ДПРЧ. По прибытию было обнаружено по внешним признакам очень сильное задымление и пламя на, в районе второго этажа. Сразу было принято решение по спасению людей с третьего этажа по трехколенной лестнице. Сначала было спасено с главной лицевой части дома один ребенок и трое взрослых по, по трехколенной лестнице. Также по прибытию э, мы вызвали электриков и помощь. После спасения людей с, с лицевой части дома э, было принято решение эвакуировать людей с тыльной части дома способом комбинирования трехколенной и штурмовой лестницы. Трехколенка была прокладена до четвертого этажа. Штурмовка, штурмовая лестница была установлена с помощью трехколенной на пятый этаж, по которой было спасено трое детей и пятеро взрослых, также домашние животные. Далее происходили действия по тушению пожара. С помощью э, подразделений было ликвидировано чрезвычайно ситуацию. Сгорело в результате пожара две квартиры, э, также повреждено э, повреждены квартиры в районе от 1 по 4 этаж, то есть э, выбиты двери скорее всего, взрывной волной.